Активированный уголь – средство, известное каждому россиянину. Стоит появиться проблема с желудком, мы сразу же его применяем. Совсем недавно появился уголь и для сельскохозяйственных животных. Вот он. Его добавляют в корм любым животным, как мелким – кролики, куры, гуси, утки. Кстати, очень хорошо его добавлять цыплятам, так и крупным, например, корове. Если каждый день добавлять корове в корм несколько ложек этого угля, то у нее не будет проблем с пищеварением, и она будет давать больше молока. Если вы хотите увидеть другие инновационные продукты для сельскохозяйственных животных, зайдите на сайт компании HimInvest. Ссылка в профиле.